зрители моего канала. И вам сейчас покажу маленькую карту. Это очень маленький ролик. Вот Я уже сейчас на этой карте. Это называется получение <свистит> ресурсов. Тут можно получить ресурсы. Кстати, у меня новый скин, вот Сейчас так стал сразу на F5. Подготовился. К снимке в этот раз. Это, а, она же не работает. И стоп включить вот эти штучки. Да, ребята, их надо еще включать, а вы что думаете? Блин, свинки мне помешают включить. Включил. Эй! Все, заработал. Тут. Заработала. И последняя вот здесь. работа. Как вы видите, тут уже расставил. Чё? А, модно, да. просто интересно, что будет, если я сломаю все. yeah Ребята, я немножко протупил. Иначе я, не я так долго молчал. Надо было. Да, надо было сломать всего лишь кактус. Тогда все ломается. Все есть. Есть поток. Ну и давай же тогда и последний сломаем, чтобы долго не мучиться, как я с темпом. Сломал. Ну и давай уже просто так уже здесь сломаем. По правилам, это должно было это Но вы спрашиваете, что я это сделал? Но ну, они падают там, кто-то видел лампу, они умирают, ну и что? Для этого у нас есть специально такой хитрый отдел. Специально хитрый отдел. Кстати, карту создал не я, если честно. И сразу я увидел очень много табличек. Там же со сломалось. Ну, оттуда да, должно выпадать мясо, но у меня не та немножко версия. Подлагают. Ну, уже тут таблички выпадают. Вот такая карта была. Этот копитель мяса можно было сделать самому себе. Ну, конечно, вряд ли кто так много материалов дойдет. Да, Для мяса. Вон, а сейчас... Я не знаю, даже кого взять. Может, кроликов кролики. Я обожаю кроликов. Они очень быстро разводятся. Если вы копать раз, два, все время по две ямы выкапывать. Даже вот, не могу ломать вечером. самое интересное, я не знаю, где я копаю. Если вы эти звуки слышите, то поставьте лайк. Не очень приятно, я понимаю. Но моему коту делать нечего. И я не по что ему ну, реально делать нечего. А, кстати, я тут не зря делал марьерчик. Она просто так... Ой, я не знаю, зачем я их так много понаспавнивал. Чисто случайно. Морковка. Давайте я их сейчас всех поубиваю. Да надо... вы не поверите, что... Если мы отойдем, там где-то погуляем, погуляем большое время. Например, я прошел, там заново захожу, тут. Ну, они очень быстро размножаются, я вам говорю, но я, я пипец ненадолго вышел, ну и все, такой механизм, сделать его практически. Это я вам сразу говорю. Ну ладно, ребят. Спасибо, что смотрели. Если вам нравится выживание с другом, пишите в комментарии. Но мне оно очень нравится. Я там с другом свои снимаю. И скажу я вам одно. Всем удачи. Всем пока.